Итак, друзья, 10-й Lancer, бензиновый. Клиент приехал с проблемой, что есть свист. Свист, хруст, короче, непонятное, что-то похожее на типа ролики, либо натяжной какой-то ролик, либо вот эти неподвижные, то есть, похоже что-то на ролик. Начали разбирать. Сначала заказали запчасти, но это хозяин машины заказал запчасти. Вот когда начал разбирать, нашел такую проблемку. Так, проблемка такого характера. Значит, я перепроверил все: помпа, натяжной ролик, генератор. Все проверил, все здесь четко, никаких гулов, свистов, ничего быть не может. Оказывается, здесь на этих лансерах очень такой специфический шкив коленвала. Он идет как не гидромуфта, а типа обгонной муфты. Не обгонная муфта. Короче, получается, металл у нас идет. Потом идет резиновая проставка. И опять металл. То есть между двумя металлами есть резиновая такая залитая проставочка. Это как смягчающая, короче, как муфта. И когда уже разобрали, увидели вот эти вот нюансы. Вот видите, ее поплавило. И что у нас выходит? У нас выходит, что прокручивается шкив. И вот почему есть свист. Вот смотрите, с этой стороны, видите? Металл блестит там и такой затертый. Короче, это ясно и понятно, что он буксует. Получается, у нас буксует шкив. Вот где проблема. А все остальные ролики, они просто в идеале. Вот так вот. Сейчас заказали шкив, будем менять шкив, и все будет хорошо.